друзья! Сегодня мы с Ваней будем играть в... Поздоровайся, что ты не здороваешься? Всем привет, дорогие друзья! Если что... Это я, Ваня, этот мой канал Ваня Дракон, это новый мой аккаунт, старый, это все, до свидания, его забанили, можно сказать. Сегодня мы будем играть в сэндбокс, закрытый, покажем вам какие-то подсады. Это для тех, кто не знает. Дуэльки какие-то, ну короче. Не дуэльки, а в открытый. Ну, в открытый тоже поиграем. А Да. пока что мы просто вам покажем подсады. Стой, Ваня, Просто подожди, не надо. Отмень. А что? Ты хотел им показать, что ты мне подарил. А что я тебе подарил? М16 фасет. Да, я ему, кстати, подарил М16 Facet. Фасет. И с наклейкой Сектор В. Это Эпик. Вот, и все, да? Вот. Раньше мы были нубами, а сейчас мы уже про. Я, можно сказать, уже киберспортсмен, потому что каждый день играю в сэндбокс. Он приносит себе покушать в комнату и играет. Чего? Ты приносишь себе покушать в комнату и играешь. А ты когда-то играл в кушал в комнате? Я у бабушки постоянно так делаю. Бабушка мне Я разрешает. так делаю каждый день. А. Если вы помните Ваню, то ставьте лайк. А если не помните, подпишитесь на Чтобы вы канал. понимали, я продал свой S1014 Necromancer, чтобы ему купить М16 Faces с наклейкой. Ну, это я прицепил. Это я купил. Я не купил у пацана какого-то, я сам применил, короче. Я жду, да, мой сладенький. Блин, я с балкона упал. Ай, меня снайпнули в полете. Бам! Блин. Да ё-моё, чё у меня кнопка не работает? Да ё-моё, чё она не работает? Да ё-моё, у меня кнопка прыжка не работает. Лол. Да, в общем, понятно. Просто снимать надо эти записи. Мама не звонит, да ты зашел? Почти, подожди чуть. Вот, Game State уже. Заходи за спецназ. Хорошо, я в бой... Подожди, не убивай меня сначала, я покажу им свою М16. Окей, я тебя жду. Вот, смотрите. Блин, я опять с балкона упал. Да ё-моё. А ты где? Ты где? А ты на каком балконе? Ты на А? Я на А. Я на балконе на А. Я думаю, что все этот балкон. Не убивай. Я хочу посмотреть. О, АВМ Scratch статрек. Так у тебя еще и этот, с этой брелком. Я- Я тебя оставил тут. Я делаю брелок. А, ты надел? А раньше у тебя на чем он был? Сначала на дигле, потом на USP, потом на М40, потом уже на М16. А зачем на М40 ее? Не знаю просто. А угадай, какой раньше у меня юз был? Юз. Рэй, Нет. Генезис. Нет. Но Генезис у меня сейчас. Не знаю.
красный. А что у меня? А, все работает. А ты где? А ты где? А, без последнего. О, Они. Димпл, папочку ришь, папочку ришь. Блин, у меня денег нету. У меня денег. Угадай, что я взял? Не знаю. Ну, подумай. М40? Нет. Ну, не знаю, скажи. Вань, скажи, я не знаю. Что тебе надо? Ты Попал? 2 раза попал. один. Нет, звездочка. Ах ты ж. Такой... А, ну конечно, Сэмочка, я с дровошом. Есть разница? Есть. Какая? Никакая. Гениально. Просто гениально. Гениально. Просто гениально. Давай на G22. Типа тебя унижаю. У меня нету G22, я же за спецов. Ну, Моя я легендарная слепа. Я буду играть на G22. Ок. Опять где-то в доме сидишь. Господи. А ты не в детдоме случайно сидишь? Или в детдоме все-таки? Нет. Тут местечко есть. А, сюда нельзя. Моя легендарная Хае. Гениально. Просто ты... Это... Хаешка у тебя этот... Возле меня проскочила, если что. Да? Да. А, здесь какой телевизор. Да, все-таки. А ты где? Ну ты ж меня видишь. Ты в детдоме опять или что? Я не понимаю. Скажи, где ты? Не скажу. Реально? Реально. Ай, Ой, крыса. эмочку оторвал. Ну что мне эмочка, если у меня калашик есть? Ладно, а КС 12 взял. А я М16. О, этот, выходи, можешь выйти в темку? Не, Выйди. не выйду. Пожалуйста, Ну ладно. Ща выйду. выходи. Жди меня там. А, я понял, ты сейчас кричить будешь, а нет. Ах ты ж крыска. А ты меня слышишь? Я без звуков играю. А, да, я же тоже играю. Тихо, тихо, не шуми. Лучше с нами не шуми. И Морти. Так, готово. Ты крыса. Нет. Мы вместе на охоте. Где разминировать бомбу? Ну, если хочешь, если хочешь. Ага, понятно. А как? Пошел. Понятно. А как ты меня убил, если это... Я вообще был за коробкой. Ай, у меня бабла нету. Ты наполовину был за коробкой. У меня бабла нету. Давайте я что-то на своем спавне оставлю. Чуть те... Ой, я тебе, если что, К12 оставлю. Так, беги на мой спаун, а тут так...
Ага. Давайте не убивай. Ой, крыса. Ну Я ладно, тебе сказал, убивай, чтоб ты АКР-12 поднял. мы уже 10 минут снимаем. Да. Да? Давай этот я тебе калашек на спавне оставлю. Не надо. Я с калашом плохо играю. Я больше с эмкой играю лучше. Какой эмочкой? Один или обычный? Так это почти, это одно и то же почти. Рейтинг 0, просто 0. У кого? Как у кого? У меня. Так, Вань, ты понимаешь, что у меня где-то 13 FPS? Сколько? 13. А я не понимаю, это сколько? Я сейчас отключусь. Чего? Я сейчас отключусь, если Не надо. надо. А если вот так сделаю? Вот так вот. Ура. Гениально, просто гениально, я похлопаю. Так, сделаем, значит, вот так. А чё так мало? Чтоб мало сейчас. Все. О, Да. МК-1. Эмочка один. У меня баблгам. Нет. Ладно, у меня ВМ Genesis, у меня баблгам, у меня 57 Venom, Statrek, Use Genesis, ВМ Treasure Hunter. Да подожди, Ваня, у меня мало FPS. А я не понимаю, это сколько? Можешь сказать? Я не понимаю, реально. Ты не знаешь, что такое FPS? Нет. Настоящий стендофер. Ладно, я пошутил. У меня FPS мало. Сколько? Где-то... Вот. А зачем ты в небо? А зачем ты хаешку в небо вкинул? Ты попал. Знаешь, сколько у меня хп? 0. А, ну да. Логично. Снесло. Гениально. Вань, ну ты просто... постоянно играешь в стендов. А если... Хорошо, давай. Давай на дигле буду. Ок. Давай. Да пошел ты. Ах ты ж, конечно, пошел. А ты этот... А ты умеешь играть? Я на дигле буду тоже. Давай битву на диглах. Чисто. Ты сейчас на мид пойдешь. Зачем? А как ты угадал? Я видел все, что ты слепая, слеповуху кинул. Да ну пошел. Да отстань. Все, я пошел отсюда. А как это? Вот так это. Ты Орочи! Орочи. ты мне 225 урона нанес, чтоб ты понимал. Я тебе в голову попал. Да? Да. Я не знал. Мы на диглах будем. Ой. Ну, и на диглах. Я тебя предупреждаю, короче. А куда? Суть не в этом. Уже более-менее не глючит. Тебя опять нету. А типа ты где? Ага, я понял. Типа ты есть, да? Да, есть. Где ты?
Да, Ваня, мы ж играем на диглах. Я натекла. Я на нигде. В дигле, короче, я играю. Нет. А вот теперь да. Я вообще-то играл с диглом. Да. А кто это такая в руках держал? Я не держал АКР в руках. Вот, я только Да? дигл купил. Игригл купил? Да. Ну, молодец, значит. Ё-моё. Сейчас, подожди. Да сейчас. Да ну сейчас. Отойди. Отойдем. Сейчас. Сейчас. Сейчас, подожди. Сейчас все будет. Да ну сейчас. Так, отойди. Скажи, пожалуйста. Да ты где? А ты на каком планту? Я на Апленту. Уверен? Уверен. Кстати, это в домике там добавили свет. Чё? В том домике на твоем Да, я спавне. знаю. Аксельбол заплатили за свет. Ага. Наконец-то. Теперь им деньги. Да блин, Пошли отсюда, понятно? ну хотя бы это 8-6. Ну, 8-6 это хоть какой-то прогноз погоды. Ну, короче, видео получилось классным, да? Да, 17 минут идет. Ну все, давай. Ну что ж, ребята, не забывайте подписываться на канал, ставить лайки, писать комментарии. Всем удачи и всем пока-пока.